На телеканалі, на телеканалі Один Плюс один. Сьогодні ввечері о 20-й годині 15 хвилин відбудеться прем'єра абсолютно нового для України шоу. Дивіться подробиці. Настало время. І на один плюс один. Ані вже зовсім близько. Я чую їх шаді. Приходить Ай. нове <пух> розважальне шоу. <пух> Добрий вечір. Сьогодні, о 20.15, на 1 плюс І у нас в гостях продюсери. Це е, хто? Давай розказуй. Віктор Вельвецький, Оксана Іванюк та Сергій Атрошенка. IQ Production. І yes. ви їх yes. можете всі yes. знати за тим, що це кевенчики в минулому. Хоча сьогодні вони використовують свій гумор вже досконалий. На проєкті велика різниця, пам'ятаєте це. А тепер вже добрий вечір. Добрый вечер, добрый утро вам. Расскажите, в чем фишка этого шоу? Все очень просто. И мы просто постарались быть теперь ближе к обычным людям, нежели к звездам и некоторым медийным публичным личностям. Наше шоу смешное <связанное> и а красивое. Обязательно включайте телевизор сегодня в 20.15. кто будет ведущим этого шоу? И открывай, и здесь Все, <laughs> сегодня в примере будет Гоша Куценко. Первый. Он, кстати, сегодня по анонсу должен был приехать, но он попросил извиниться. Он сейчас стоит на Бессарабке маршрутки в пробке. Угу. И он просто очень большое приносит извинения. И обязательно в следующий, раз, в следующий эфир доедет. И еще расскажу про этот проект. Проект просто немножко витя начал. Очень много на телевидении сейчас уделяется внимание звездам, очень много на телевидении уделяется внимание всяким публичным личностям. Этот проект, который будет выходить каждую пятницу на телеканале 1 плюс 1 вечером, сегодня премьера в 2015, обязательно посмотрите. И этот проект будет специально создан для людей, для людей, которые живут вокруг нас. Она, Украина для Украины, для людей. Укра... Для Украины. Добрый вечер для людей. Это добрый вечер для людей, где главным персонажем во всех наших скетчах, во всех рубриках это является... чоловік. І все, що його окружает, любов, і. Пересичний да. да. Так. Просто кожен сьогодні услухать. Ну, посмат... А ведучі у вас не дуже парисічні. Ігор Куценко, хто ще? Башаров, Марат, ну хто смог приїхати, Ігор Верович. Тобто кожна Литвина. Да. Да. Щоп'ятниці будуть нові ведучі. Це мегазірки. Да, ну, мы да. будем просто стараться, будем делать каждую пятницу э, неожиданный и свежий. И хотели дел уйти от постоянных ведущих, чтобы каждый раз было а интересно смотреть. Кто извини, за украинцев? Извини, Сережа, перебью. А самое главное, мы просто хотели, вот вы говорите, типа, о, звезды, звезды, то непростые люди. Говорят, что мы старались в нашей программе, в нашем шоу, показать их обыкновенными людьми. Они нормально танцуют, поют, иногда проскакивают у них и крепкое словцо на площадке. Это они же такие же, как мы, люди. Ну, а нам завжды хочется. Своїм оком підгодите, а що там відбувається за лаштунками шоу Добрий вечір» на телеканалі Один плюс один у п'ятницю. Саме сьогодні буде прем'єра. Дивіться, як вони знімаються. Добрий вечір! В ефірі... вечер. скажу. Доб... Добрий. Нет, четко это іскусно, да? Все, все, сейчас, можно поискать. Добрий вечір! добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір! Доброе були. добрий вечір! Добрий вечір! Смотрите на каналі «1 плюс 1» новое артическое. Все говорю. Нет, у нас же не эротическое шоу. Так давайте сделаем эротическое. Пи***ц. Добрый вечер. На канале 1 плюс 1 новое семейное развлекательное шоу. Добрый вечер. Для До Украины это слишком. Да ладно, Гоша, что вы такое говорите? Посмотрите. 4-9-4, 12-9-4, код вместо Киева 044, это перед звонки. Поехали далее. Алло. Ку-ку. Мы едем. В Алло, здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, я хотела обратиться к молодым ребятам. Вы говорите, что могут пойти вот просто с улицы человека взяли, и человек пошел в ваше шоу. Вы напрошиваетесь, а что? И какой возраст, да. Нет, не, не ну, вас мы можем специально пригласить для нашей программы на съемки студию, когда у нас какое число. Если 5, можете оставить. 6, 7 апреля. Будем рады всем. Приезжайте, пожалуйста, в Киев mm -hmm. э, на съемки нашей программы следующей студии. а цикаво, а как вы это готовите? Ну, прописываете э, жарты и так далее для ведущих. Насколько они сами есть такими, какими они есть э, людьми? И э, жарты, которые треба обязательно... Обовязково чтобы они были на самом те, деле какие вы прописали. мы хотели ви построить видение а, таким образом, чтобы ведущие сами могли от себя говорить, они говорят мини-монологии. размышления, да, размышления о жизни, то, что понятно и близко всем, то, что они будут говорить, а, а, то, когда они то, что мы им писали, мы потом садились вместе с ними, прорабатывали, угу. проговаривали, они добавляли от себя и на площадке во время того, а что записывали, записывали они очень много, много очень потому много. что понятные всем темы и все я то, что вс у всех есть дочери, у всех есть сыновья, у всех есть родители, у всех есть работа и все взаимоотношения с начальниками и с людьми всех магазин, рожают детей, и об этом есть это шоу. И каждый, каждую пятницу в 20.15 на телеканале 1 плюс Один Сегодня в частности премьера нового вечернего шоу. Добрый вечер на телеканале. А вы озвучивали вопрос о украинских звездах. Так. Так. Вот в каждой так. программе, в каждом выпуске у нас будет украинская звезда. Нас... Не ведущих. Не ведучий. Есть. И у нас у нас есть специальный раздел нашей программы, uh -huh. такой мини-ток-шоу, которое ведут два очереди очень ярких персонажа, Эдик и Алик. И они будут показывать наших украинских звезд с самых неожиданных сторон провоцировать их и раскручивать на всех А расскажите, как бывает процесс написания сценариев и так далее. Вы собираетесь на кухне, все в трех, або там вас больше. Берете попивать, силы, селеночка, все нормально. Ну что, поехали жартовать? и поехали. Как этот процесс? Не, ну чуть сложнее. Все собирается группа каких-то не совсем стандартных, не совсем стандартных, необычных, немножко сумасшедших людей, которые близки друг другу по духу. Вот у нас 15 авторов, мы вдвоем бывшие креативные продюсеры, сейчас продюсеры этого проекта, мы собираемся вместе, принимаем какие-то решения, выдумываем идеи. то, что мы все вместе, если смеемся, если нам нравится 17 человек, это как показатель. Если 17 людям смешно, то по идее должно смешно быть и 17 18. миллионов, ну, грубо говоря. Потому что все равно Продовжує, я не знаю, що далі. Нічого, сіли, обговорювали, написали. Якщо смішно, значить... Ось це головний критерій. Значить, це так да. нам. Ну і нагадую, сьогодні ввечері, добрий вечір на телеканалі 1, 1+, у нас сьогодні були автори і продюсери цього мега справді шоу, варто подивитися, я просто... Те, що буде згадати вам на вихідні, просто комусь переповідати, розказати ті жарти, ті настрій, ті гості, ті неймовірні історії, які ви розказувати. І Саме головне почати з нами вихідні. Сьогодні ввечері, в п'ятницю прийти. Вічером розслабиться після 20.15, 20. 20. після робочої неділі. сісти, віддохнути і почати начати з нами. Є! Yeah! Yeah! Yeah. продюсер Віктор Бадвецький, продюсер Оксана Іванюк і продюсер Сергія Трощенко у нас сьогодні були в гостях. Стежте двадцята п'ятнадцята. Сьогодні вмикайте телевізори, а ви зараз не перемикайте, тому що сніданок триває голос країни, сніданок бенд. Буду крать харичи. Настало время. И на один плюс один. Холодненький. Они уже совсем близко. Я слышу их шаги. Приходы. новое. Розважальный шоу. Добрый вечер. Сегодня. О 20.15. На один плюс один.